Всем привет, с вами 2Спорт. Сегодня у нас пак опенинг. Будем открывать паки лиги, потом селекция, еще какие-нибудь. Начнем с паков лиги. Я еще также... давайте сначала на разогрев 2 пакетика игроков. Заходим в магазин. Так, наборы. И 2 пакетика по 150 FIFA поинтов. Первый пошел. $71 такой себе. Такие игроки с таким рейтингом сейчас на рынке вообще ничего не стоят. И 70 тоже какой-то бич просто. И теперь давайте начнем с пакетиков. Так, заходим в компанию. Нажимаем на награды лиги. Награды. Давайте, где здесь пакеты? Вот, первый пакет пошел. От 1 до 4 игроков 70+. Нужен. О, 72. 72 самый высокий рейтинг в этом паке. Так, это что? Требования не выполнены, 5 очков лиги. Сколько у меня их? 29. Так, в смысле? Ранг нужен. Ладно, ограничимся и такими паками. Их у нас сегодня будет немалое количество. И я хочу поставить на сегодня цель выловить элитку. Это было бы очень кстати. Но пока что падают вот такие вот бичи. Хотелось бы, конечно, элитку. Но мастер это уже слишком, конечно. Один игрок. Очков в лиге все меньше и меньше. 73, по-моему, самый высокий рейтинг за сегодня. Игрок 73 рейтингом. Это какая-то дичь. Полная. Какие-то бичи попадаются. И написано, что есть шанс. А шанс вообще мизерный просто. Эти шансы одинаковые, что на элитку, что на мастера. Так что я думаю, что элитку здесь выловить будет очень сложно. Ванинс. Интересная фамилия. Блин. Очков лиги все меньше и меньше, мне нужна элитка. Пока что Льоред, самый высокий рейтинг это 75. Ёлки-палки. Походу сегодня нифига не выпадет годного. Кроме игрока 75 рейтинга. Понятно, что с вами. Молодцы, я спорт. Сегодня вы меня порадовали. Так. Теперь подошло время. Опа-на, мы можем еще один для... нет, не можем. Еще немного фапоинтов нужно. Всего лишь 2. Мы можем открыть пак. Так, селекции, вот он. Так. Захожу. И Европа 1 ясен. Теперь у них сегодня будет 3 штучки. Первый пошел. И падает говно. Спорт. Пора собраться. Опять бич.
Ну и давайте последний пак на сегодня. И это бич. Как я люблю eSports. Так. Так. Ну, чтобы еще сделать? Я даже... я забыл. В событиях надо же забрать это. Короче, ежедневную награду. Так. За 16 число забираем награду. Я ее не забирал. Выносливость и gold, gift point. Что это? Я хз, что это? Для чего это нужно? Ой, что за 17 число забираем? Bowling points. Что это? Подобавляли какой-то дичь. Температурой. И что же это такое? 300. У меня одна. Круто. Забрать. Надо 300 этих коин. Ну, короче, я не буду это проходить. Блин, ну как обычно, я спор в своем обыкновении. Нифига не падает. Ну, в общем-то, спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И всем пока.